А Он вот чего вы к нему пристали? Реверс на документ. через день надо не перебывать. Нет, чего вы к нему пристали? Вы понимаете, что вы делаете? Вся Украина в шоке просто. Вся Украина от этого в шоке. Почему? Чего что, чего, потому что вы нарушаете. Вы все нарушаете. Все только что Акашин можно нарушить вы нарушаете. Вы нарушаете. А мы -то? что мы Вопрос к вам. Почему вы его остановили? Привет по на каких основаниях? Он что, преступник? Нет, подождите. А ну, мы сказали, что вы? он преступник? Нет, а что вы его остановили? На каких зовнищах? На... Он... на каких зовнищах знаков Вы понимаете, что вы все нарушаете? Вы все законы нарушаете? Вся Украина в шоке. Вы понимаете, что эта пружина когда-то взорвется? Или вы думаете, что все просто так пройдет? Реально, вы подумайте, вы просто подумайте, что вы делаете. Нет, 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 послушайте. Выконывать борьки э, конституции и все одно. А когда нарушается все, все нарушается. Просто все. Человек идет, пусть идет. чего его остановили? Что вы цепляетесь? Вы все нарушаете. Вы действуете вне закона. Есть закон. Есть конституция, вся Украина на дыбах, вы перевернули все, вы, вы просто выполняете преступные Но приказы. Вообще. Нет, Человек, подождите, чему, завтра твоего отца, твоего брата, Если брата твоего брата потянут, заломают. Ш нормально? Но ну, это будет нормально? <существует> нет, нет, еще не Нет, чего вы его остановили? Вопрос, а, чего? Это на это каких основаниях? На, на каких основаниях, на на основаниях? Те вы его... него? Какие, какие статьи? Полиции? 15 статья Конституции, пожалуйста, читайте. Какая национальная полиция? Объясните мне, при чем тут так? Я же понимаю, чего вы его остановили. Вся Украина в шоке, я вам это говорю. Вы зачем его остановили? Человек себе и шел, вы подошли документ, документу, что преступники, понятно. Это раз. Во-вторых, я вам скажу, что вы его остановили. У вас бронь. Если вы не будете таких останавливать просто людей, вы, значит, вы пойдете. Вы не хотите воевать. Почему кто-то должен? Все должно быть на основании закона. Вот наших игрокер, Чего вы там? вычеркнул это. Правильно, поэтому он, он и шел, и пусть идет. Не так вы хотите, Не, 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 нет смотрите, у вас хлопцы с подростками. За, за родичей вы говорите. Вот это спорты, вот дивиться, вот дивиться, вот дивиться. Вот, вот сейчас бы у нас с вами этого разговора не было. Вот сейчас бы не было, если бы не происходил весь тот пиздец, который происходит ну, в Украине. И вы знаете это, и я вижу, что вы понимаете. Но вы почему-то это все выполняете. Не, що, що статтє... почему так? <пот foi> <пот>? Хорошо, он вам не показал документы дальше. Що? 185, писаны законом записания. Чего чего? 185 статья. Ага, І шо? и шо? Не, я, вас... چь... я вас слухаю. Ну, вот вам не показал. Дальше, что такое? Ну что, присутствует. Писаны покупать законом вымузит полиции. Вы меня не назвали причины, поки я мою заявление показывать. Нет, нет, нет. Нема причины. Подождите. Все вот эти законы абсолютно, которые были изданы, особенно, который вышел с 18 числа, все противоречат Конституции. Все, просто все раз. Верховная Рада легитимна уже когда была, когда просрочка была. Все, что они пишут, это все, это ну, это ну это ну это на листочке я написала, на стене написали. Понимаете, все, что они пишут, это уже незаконно. Вот вы вы поймите, что вы делаете. Вся Україна в шокі, ви навіть не представляєте наскільки. Що хорошо, а нічого хорошого, нічого. Ви ж проти свого народу внутри. Ви і всі такі, як ви, вот это все, що вот ви творите. Ну как? А знаєте що? А дивіться, от зараз він вам не покаже, що далі. От вопрос. Зараз ви не погано, нічого не забуду. Він вам не покаже, що дані. Так не почитай. Но... Не, не, не. Я же вам кажу, что 85. Не, не, мы... не Хорошо, а я вам кажу, что Все законы, А так правильно, так что будет, что мы покажем? мы по пора законной вымозе президента полиции. Каким законом? Так правильно, в том-то все и дело. Вот этот закон, который нет, был написан нашей просроченной Верховной Радой, он уже не может действовать. Это раз. Во-вторых, вы Конституцию изучали? Случайно. Ну, и скажите, где в Конституции вот это все, что написано, вообще противоречит в разрез? Стосовно чего? Ну вот, опять повторяю, если он не пока, что будет? Мне говорят, что, что там? Что? 185, где с вами Вот, стосовно всего. Яка на покору? Что, раб? В чем корица? Смотрите, я вам объясняю. Нет, я вам объясняю. Если вы так будете делать, если вы так будете... И что дальше? И что?

Ну, Зачам, куди ви потягнемо? Ну, ну, зараз приїде наряд поліції ще. Приїх, один. Приїхав, ну, Так він представить свої документи. Це. Де приїхати? Я приїхав наряд. Ну, ще один ми прийдемо, що так Не трогайте, ви не маєте права метро. Відійдіть метр від мене. Метр від мене відійдіть. Ви відійшли від мене. Метр від мене відійдіть. Ви зараз за руки будете відповідати. Метр від мене відійдіть. Ви зараз будете відповідати. Ви їдіть, шановна. Ну, ви можете сказати, куди ви тягнете? От куди ви з робочого місця тягнете хлопці? Що він нарушив? Можете сказати шо, причину? Що я порушую? А, а чому ви мовчите? Що я на руки? Думай, на руки шо, просто... <свят> ну ви за це будете відповідати. Так, Можна, ви, за забудьте... ви, не можете, ви не можете сказати, що я нарушую, Даше. Можете сказати? Да, ми От ми скажіть відповідь. причину. Причину. Що робити? Куди витягнуть? Дивіться, будь ласка. Ну куди? Ну, Яку машину ну, витягнути? Чого буде? На тій підставі мають цю машину. На гостома не на чувати. Куди тягнете взагалі? За що? Відійдіть! Метр відійдіти в мене! Ви будете відповідати. Ви просто за ось це... Ви просто. Що ви робите взагалі? Не штукайте мене будь робити. Ви навіть. за це будете відповідати. Ви не показувати вас обслідження, від кого взагалі? І бачу, Ді я зубляюсь. Сука, кончні. Bye. Послесловие. Так, какое же послесловие сказать э, украинцам? Покуда вы будете творить этот цирк с вышиванками и выкриками ⁇ Слава Украине, слава героям, вечная слава ⁇ вас по одному внутри Украины будет проглатывать питон под названием Банда Зеленского, под названием Полиция Украины. Если вы не уничтожите эту банду, этих тварей безмозглых, которые гуляют по городам Украины в форме полиция и так далее, и хватает мужчин, избивает в этих центрах по избиванию под названием ТЦК, избивает до смерти. Какое же вам послесловие нужно еще говорить? После вот таких вот видосиков. Включите мозг. Либо вы сохраните Украину и украинцев как нацию. Либо вас уничтожит мразь, хриплый коротыш. Я раньше говорил, до этого момента говорил, банда Зеленского, банда Путина. Нет, это неверно. Это одна банда. Они вместе уничтожают население Украины. Рашистов, мне фиг с ними, пусть они все сгниют. Особенно русские гниды, сволочи. Украинцы, включите мозг, у вас скоро может не остаться ни одного украинца на территории Украины.